Советник. Начальник Владимира Чайки, да? А? Директор Чайки. Пожалуйста. Ну, мы Да, просто что сказать, у нас тут еще неделю. Понятно. Ничего не Ничего не я просто хочу, чтобы не обижался, потому что я очень категорически с отвращением отношусь к людям, которые такое Вот, Поэтому для меня всегда первый вопрос, я задаю, а по женщинам? А по женщинам, да. Это мое личное отношение, и я не претендую, чтобы все это, но это мое отношение к людям. То есть, если человек выпивает, я категорически буду против всех пропозиции, предложения, которые будут от него происходить. Я очень много нахлебался от пьющих заместителей, от, пьющих, от выпивающих помощников. Да. Ну, очень нахлебался. И я не хочу, чтобы выпивающий человек хоть как-то, хоть где-то от него зависело хоть маленькая. хорошо. тогда болезнь. было не, удержать, а не поддерживать. Нет, помню. Это однозначно. Однозначно. Так, что скажет наш молодежь? молодежь.

победим мы или нет. Важно, что... то есть стремиться мы к этому будем, но важно, чтобы звучало значит, на предвыборной кампании, что этого кандидата Петрымы, Николаевская Романская Рада, общественная организация, которая входит в перечень организации, то есть мы поэтому и обсуждаем вот. значит, и дело в том, что тот кандидат в мэры, который не работает с общественностью, а манипулируют под выборы, а не надо, а потом кинули их. Я такого кандидата не хотел бы поддерживать, потому что мы уже на на на, на шишек, так сказать, значит по разным партиям и так, далее, и так далее. То есть вопрос идет в том, что кандидат в мэры он первый по всем вопросам э, города ведет консультации с общественностью и первое, кто будет согласовывать, нужно это или не нужно, это значит общественность жители кварталов домов и так далее, Громаду. И, и общественная организация прежде всего. Вот это вот, то есть я я бы э, ну, поставил как бы один из наказов что ли вот э, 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 кандидатов это чтобы громадская рада как как орган работал системно, расширялся, значит, так сказать, и максимально, максимально значит, мы построили связи по коммуникации с, с населением не только по, по нашим направлениям, но и по, значит, территориальному признаку. К сожалению, сегодня могут позволить городские власти, Внутри домов, квартала построить еще один дом на месте детской площадки или спортивной площадки, или же в одном районе, когда жители отвоевали этот вонючий завод на на Мэве, да, вот, его да. строят, решили строить в октябре, а жители спросили или нет, то есть необходимо выполнять законы. В законодательстве прописано, что значит, согласие территориальной громады города и так далее. Механизма не существует. Его специально не создали просто-напросто. А значит, один из основных моментов это создание этого механизма, когда жители будут участвовать в управлении города. Это основной момент, и я думаю, что значит, в программе это будет красным по белому, так что это есть, уже про система. Конечно, это просто слово. Слово система, как она это будет. Она прописана в законе, кстати. Нет, она прописана в законе. Нет, но в этом законе она в одну сторону пока. Совершенно верно. абсолютно верно. потому что вы там что получаете. Она в основе города прописана. Просто выполнять надо. Вот в Швейцарии там есть у них, нет, а, нет, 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 Решает вопрос там ввести, как вот показывали недавно, одну из музык в э национальный статус. Он собирает референдум, за свои деньги проводит, все делает, а тут референдум. Говорит, да, автоматически это будет в области. Если, допустим, депутат у них избирает какой-то закон, но проведен референдум и сказали нет, он автоматически улетает с этого закона. А вот, это это есть, вот это есть, система. Как это здесь можно реализовать? Можно. Это желание. Желание. На сегодняшний день важно день... отношение к общественности. сегодня ровно месяц, как мы отправили письмо действующему мира. Владимир и, есть, Геннадий, мы получили это? Нет, месяц прошел. Вот, пожалуйста, отношение к общественности. Подписалось 33 общественные организации. Ответа до сих пор нет. <свес> ну и как завтра, завтра, за, же самая ситуация. <свес> как это Чего того, кто что? Я, что? что я не выбирал я расскажите о себе тогда я, я, я... ну не программу, ну, пусть не тогда будет рассказывать о себе я, или я, как, мы я, только я, визуально дошли. сейчас то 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 есть, программа будет в следующий сейчас. раз ну, Программа не ну, надо. надо, пусть о себе пусть я, я, могу, я могу вам сказать вот что естественно я это, не скажу это, вам это, свое удовлетворение, что я согласился с ЕГУ пока я не получил даже 50% желающих видеть меня кандидатом, э, желающих видеть меня кандидатом, а тех э, организации, которые у нас зарегистрированы, пусть это будет в рабочем порядке, мы проведем это в рабочем порядке, опросим всех. Если меньше 50, я не стану э, требовать унижения своих Дело в том, что не, не вы выбираете, вы предлагаете. А, а выдвигать будет та партия, которая это возьмет статус. на себя это штат, желание это. работать с общественными организациями. Я выдвигаю, интересы граждан. И будет именно гражданское общество, о чем мы говорили и пытаемся строить здесь. Не партия сегодня представляет город. Сегодня город могут представлять только Интересный, Петрович, это однозначно. Биографию свою расскажите. А биографию рассказываю. 43 года трудового стажа, беспрерывного. 24 года на предприятии от слесаря до конструктора первой категории, проходя э, работу в ЦК, э, начальника э, участка, э, дошедшего до, э, э, конструктора первой категории. С 90 -го года, 90, 90 -го года депутат городского совета, с 90 по -го, 97 -го год. С 92 по 94 за под коммунального имущества. Все имущество, которое было здесь в городе, проходило через этот отдел. И ни одной взятки. Можете спросить другого. Это встречался с людьми, но это говорят, красиво, законом все. О, О, не, не работал я на СПБ наш проект 24 года, даже не маленький стаж на работе на Переводом перешел работать в городе и работал в гороскополком с 92-го по 94 года, по 97-го члены Член исполкома 4-го созыва, когда я поддерживал Владимира Дмитриевича и возглавлял организацию в виде организаторов торговли и услуг. Сегодня у меня свой бизнес, будем вот так говорить. Я предприниматель. Какой бизнес? Обычный торговый бизнес. Ну чем торгуете? Ну, ну, не важно. Нет, что значит не важно? Может, не водкой водка. Если торгуешь водкой, я буду... Не торгует. Уже не торгую водкой. А вы, интересно, торгующие водкой, не поддерживаете? Нет, однозначно не поддерживаю. Хорошо, но я не торгую. Нет. И Нет. Меня, меня вы прекрасно знаете, я не хочу, чтобы вы вызывали комиссию. Коммерческую... Тебе... честно, я вас плохо знаю. Честное слово. Ну, я, я знаю, я... здравствуйте, здравствуйте. здравствуйте. Ну, до свидания. Я, ну, я первый, первый человек, который вам дал в вашу, в ваш в журнал «Горожане», Заголовочек там есть у вас журнал а личности. Так это, правда, моя. Ну, отлично. Поэтому, ну, слава... когда у вас есть... Безусловно, Когда у вас есть любой... Там журналисты, да, это самое да. журналистное дело. Вы же вы, знаете. Вы, вы меня знаете уже давно, а вы я не знают. Да, да не, ну я вас знаю тысячу лет. Не я просто не знал, я не понимаете. знал. Не, ну я не знал, чем. Ну раз вы уже хотите, надо вы должны быть публичны и открыты до конца тогда. Я открытый. Все. Мне же не надо, я не, не беспокоюсь от любых Тем более, будет. если вы уже как бы э, поддержка всего, всех, э, всех э, организаций. Ну правильно? Абсолютно верно. Не всех, а минимум 50%. Ну 51%. 50%. 50% а, согласен. Да. согласен. На сегодняшний день я живу беспрерывный без, без стаж 43 года. Мне с 59 лет. Я хочу сказать и следующее, что может быть я и не пошел бы на этот шаг, так сказать, соглашаться, но я еще и не согласился, не дал вам согласия. Я говорю о себе, как вы говорите. Но я не могу смотреть равнодушно. На то, что происходит сегодня в стране.